Друзья, привет! Сегодня видео будет более подробно про теплый пол. Когда делают пол, то вдоль стены обязательно нужно проложить демпферную ленту. Это первый этаж. Вдоль стены демпферная лента уже положена. А возле окна еще ничего не сделано, так как мы меняли окно. Демпферную ленту кладут для того, чтобы при расширении пола не было напряжения на стены. На первом этаже еще нет стен, но демпферную ленту мы уже проложили. Это на кухне еще старое окно. Идем на второй этаж. Здесь тоже Гардеробная, помните? Идем в гардеробную. Та, что детская гардеробная. Ой, демпферный шов. Здесь тоже демпферный шов, так как здесь стена будет. Уже пройду через гардеробную. Так, снова там финашев. Вторая детская. Так, и все эти трубочки выходят вот в стену. Сейчас покажу, куда дальше. Так, это мы на втором этаже. Снова лента. А, шов демпферный. лента по периметру. Это уже спальня взрослых. Вот где стоит этот коллектор. Будет стена. Он будет в стене стоять. И там гардероб. Вот эта вся разводка стоит в стене. Вот эти все трубочки сюда со второго этажа выходят. И вот тут они регулируются. Тут все подписано. Спальня, коридор, ванна. Все регулируется. Потом зашьется все гипсокартоном. И вот этот маленький такой будет, ну как маленький, метр двадцать, наверное. Ширина будет гардероб. Вот я стою. Вот такой будет гардероб. От шкафов мы отказались, и решили, что в каждой комнате будет гардеробная. Вот с этой стороны еще. Так, под низом у нас эструдер. Пятерка, по-моему. Сейчас уточню. Потом вот это фольга и разводка теплых полов. Все, дальше стяжка. Не очень удобно ходить по этим трубочкам, но все равно вам нужно было показать. Под окном демпферной ленты здесь на видео нету, но вообще она есть. Так как мы ее доклеили уже немного позже. ванна кимната, ванная комната. здесь оставили отверстие под ванну, слив. здесь еще стена. Желательно сразу продолжить демпферную ленту на оконную конструкцию. При заливке стяжки она будет подходить к демпферному шву и все расширения будут компенсироваться этим швом. А здесь у нас разметка под трубу, которая идет из камина. И вот уже на первом этаже мы поменяли окно. Теперь окно в пол. И здесь уже под окном видна демпферная лента. Все как нужно. Следующий этап заливка полусухой стяжки. Друзья, если у вас какие-то остались вопросы, задавайте в комментариях, пишите, понравилось вам видео, не понравилось. Конечно, ошибок много, так как мы строимся первый раз. Возможно, вы сейчас тоже находитесь на этапе строительства и что-то интересное почерпнете из наших видео. а прорезается для того, что если оно будет лопаться, чтобы а -а -а. лопнуло на этих прорезях. А -а -а. Как в магазине, сказал Дима. Витрина как в магазине. Можно купить манекен и поставить его. Да. Ну и покажу вам, конечно, свои грядки. Уже мы собираем урожай. В этом году мы посадили только помидоры, так как рассады было очень-очень много. Ранние какие-то салатные.